Друзья, всем привет! Сегодня будет видео по нашему бесплатному скринеру фандинга. Сейчас наш скринер уже существует, но он работает только для биржи Bybit. Поэтому в этом видео будем расширять его для биржи Mehix. Данная биржа мне в последнее время очень нравится, мне нравятся комиссии там, поэтому не так давно я переписал нашего торгового робота под данную биржу, и результаты публикую в канале. И сейчас сделаем еще скринер фандинга, также для биржи Mehix. Напоминаю, что у нас есть два бесплатных скринера. Это скринер пампов для биржи Bybit и скринер фандинга для также биржи Bybit. Все бесплатно, вам нужно быть только подписан на наш телеграм-канал. В этом видео я покажу процесс написания кода, как я буду добавлять в уже существующий проект фандинг скринера для Bybit, добавление новой биржи Mehix. Также видео разделено по таймингам, вы можете промотать на ту часть, которая для вас интересна. Я покажу какую-то часть написания кода для тех, кому интересен код сам. Также, если вы бы хотели научиться программировать конкретно торговые алгоритмы, скринеры, полностью автоматизировать торговые стратегии, проводить бэктестинг, то у нас есть индивидуальное обучение. Если у вас есть какая-то цель, какой-то проект, который вы бы хотели написать, мы можем поставить это как финальная цель обучения и вместе стремиться к ней. Также вы можете у нас полностью заказать разработку этого алгоритма, и мы сами за вас все сделаем. И давайте для начала вспомним, что такое фандинг, конкретно ставка финансирования и зачем она существует. То есть у нас есть спотовый рынок, есть фьючерсный рынок, и ставка финансирования, вот, например, на текущей монете суши, она там 0,01%. Ставка финансирования вводится для того, чтобы цену на фьючерсах приблизить к более реальной цене, которая есть на споте по данной торговой паре. То есть, если у нас цена на фьючерсах и споте отличается, то у нас вводится ставка финансирования. И в зависимости от того, в какую сторону цена фьючерсов уходит от спота, такая ставка финансирования и принимается. То есть у нас может быть она положительной, может быть отрицательной. Если она равна нулю, то значит цена сходится со спотом. Если у нас ставка финансирования положительная, значит лонгисты платят шортистам. Если отрицательная, то, соответственно, шортисты платят лонгистам. Тем самым цена постепенно сводится к более нормализированной и похожей на спотовую цену. С темой фандинга также связаны различные стратегии, на которых мы можем зарабатывать, либо анализировать рынок. После того, как мы введем в наш скринер фандинга биржу Mehix, вы бесплатно сможете использовать данные сигналы для своей стратегии. Если бы вам хотелось, чтобы я записал видео о том, какие есть стратегии и как их торговать, то напишите об этом в комментариях и поставьте лайк этому видео. Если вам идея понравится, то я обязательно это сделаю. И также перед тем, как перейти к коду, я бы хотел показать вам результаты нашего торгового робота, который торгует на бирже Mehix в данный момент около 2 недель. Депозит сейчас у него $200, то есть он за 2 недели заработал $46, что больше, чем 20%. Здесь также видны все сделки, я результаты также публикую в телеграм-канале. Если вас этот бот интересует, он с фандингом никак не связан, у него своя стратегия. И если у вас есть вопросы какие-то, то можете обратиться ко мне в телеграме, задать их, я отвечу на все. Также вы можете написать в комментариях, какую биржу вы бы хотели видеть в нашем бесплатном фандинг-скринере. Та биржа, которая чаще будет встречаться в комментариях, то я и следующую добавлю в наш бесплатный скринер. Я создам отдельный файл для биржи Mehix, чтобы отдельно прописать подключение веб-сокета. Веб-сокет — это прямое подключение к бирже, и мы будем в режиме реального времени получать данные по фандингу. Так, я подключил веб-сокеты, сделал фильтрацию по ключам. И да, можем увидеть, что фандинг мы получаем верно, все окей. И можем подключать все остальные пары, и в том числе сохранять уже наш фандинг, и после обрабатывать, сортировать и отправлять сигналы. После того, как я сделал подписку на WebSocket через Push Tickers, то есть получение всей информации по всем тикерам, там, где был фандинг рейт, я увидел, что нам также не хватает времени следующего фандинга, и я нашел отдельный WebSocket, отдельное подключение на фандинг рейт. В нем как раз таки будет содержаться следующее время и текущий фандинг. Поэтому поменяем нашу подписку на конкретно новый WebSocket. Вот здесь сам формат. Примерно такой формат словаря, который мы получаем от WebSocket Funding Rate. И здесь нас интересует конкретно rate и next settle time.
Здесь конкретно ставка финансирования, а это следующее время фандинга. Я создал новый файл Sorting and Signals. У нас есть функция, которая смотрит настройки пользователей, получает сигналы и, соответственно, их отправляет. Я ее перенесу в общий файл, чтобы после к ней также подключить словари и сигналы из биржи Mechix. Чтобы у нас одна функция отправляла сразу и для Bybit сигналы, и для Mechix. Грубо говоря, чтобы не дублировать код второй раз. Также текущие словари я перемещу в новый файл shared state в папке data, чтобы не было ошибок с импортами. И сейчас сделаю добавление данных по фандингу и времени с ключом биржи, чтобы у нас была фильтрация по Bybit и по Mechix. Итак, я поставил тестовые настройки, да, то чтобы мне сразу написало сигналы. И сразу бот написал мне несколько сигналов. Давайте перейдем по одному из них, вот, например, USDT, и проверим, корректно ли отображается фандинг. Так, сразу вижу, что ссылка неправильно вставилась. Сейчас поправим ссылку в сигнале, так как нам нужна ссылка на фьючерсы. Так, пошел спам сигналов сильный, так как у меня стоят абсолютно тестовые настройки. Давайте найдем какой-нибудь, например, USDT. Так, а это по бирже Bybit пошли сигналы. И давайте пока отключим Bybit, проверим конкретно Mechix, и потом уже подключим две биржи. Так, пришли сигналы, давайте проверим. Окей, 0.11 ставка финансирования на USDT. Да, забыл здесь добавить умножение, сделал только при выводе умножения. И так оно должно работать корректно. То есть здесь мы увидели 0.012, а там было 0.011. Давайте еще раз проверим. Сейчас будет уже с умножением на 100 и корректно отображать проценты. Окей, теперь мы получаем сигналы. Да, так как у меня тестовые настройки, идет спам сильный. Давайте посмотрим какую-нибудь монету, например BNB. Видим 0.013. В сигнале у нас было также 0.012,2. Да, аналогичная цифра. Все работает корректно. Теперь можем поставить нормальные настройки. Я пока для тестов оставлю 0.1% и отсюда уберу print. Сейчас подключим вторую биржу, и я протестирую, посмотрю, все ли корректно работает, идут ли сигналы. В 14:55 был сигнал, время фандинга было 15:00 по моему времени, и я ждал этот сигнал конкретно, чтобы проверить и удостовериться полностью, что код работает. Поэтому сейчас уже можно тогда подключать все, и как и ранее вы можете абсолютно бесплатно использовать нашего Telegram-бота для фандинга, для пампов. Я думаю, оставлю ссылки в описании к видео. Нужно быть только подписанным на наш телеграм-канал. Также напомню, что если вас интересует наш торговый робот, то вы можете задать вопросы или приобрести его, написав мне в телеграме. Вот тут открытая статистика, все сделки, которые совершал данный бот. Также напоминаю, есть обучение программированию. Можете заказать у нас любой проект для реализации, скринеры, торговые роботы, абсолютно любые проекты, любые биржи. И пишите в комментариях, какую биржу добавлять следующей в наши скринеры. Памп-скринер, фандинг-скринер. Та биржа, которая будет встречаться чаще, ту и добавим. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.